Сборка облицовки начинается с установки подставки. Она регулируется по высоте с помощью ножек. Далее на подставку устанавливается сама каминная топка, которая также регулируется. Следом размещается каркас, который является опорой для верхней части облицовки. В самой облицовке сделаны прорези, в которые вставляются металлические пластины для фиксации каждого ряда. Сборка облицовки начинается снизу, а порядковый номер каждого элемента подписан с внутренней стороны.